Привет, друзья! С вами Михаил Снитко, и тема этого видео – создание бизнеса. Что необходимо знать для того, чтобы бизнес создать? Дело в том, что создание бизнеса требует не узнавания, а понимания множества вещей. Дело в том, что существует разница между тем, чтобы знать и понимать. О чем идет речь? Дело в том, что можно знать, но не понимать. Но если понял, значит точно знаешь. В чем заключается основная задача предпринимателя? Это принятие решений. Проблема заключается в том, что существующая система образования предпринимательству научить не может. Чему там учат? Там учат готовым ответам, где вопросы подбираются преподавателями, которые часто не имеют представления о том, с какими проблемами предприниматели сталкиваются. Создание бизнеса предполагает постоянную реализацию решений, где ответ на вопрос, какое решение сейчас необходимо реализовывать, может найти только сам предприниматель. Разница заключается лишь в том, что вопросы чаще всего, причем самому же себе, задает сам предприниматель, ищет на них ответы, после чего занимается реализацией этих идей. Дело в том, что между исполнением работы и достижением цели существует огромная пропасть. Работать – это что-то делать, а достигнуть цель – это что-то сделать, то есть получить конкретный результат. Наемный сотрудник обычно стремится получить зарплату от объема проделанного, а предприниматель всегда получает доход от конечного результата. Предприниматель всегда стремится к уменьшению работы и увеличению результатов. Он заинтересован в том, чтобы сэкономить энергию. Ему не нужно, чтобы сотрудники впахивали как рабы на галерах. Он нацелен на то, чтобы они достигали максимум результатов. Труд предпринимателя заключается в достижении результата, а это очень непростая деятельность. Почему это так? Потому что легко можно проделать большой объем работы, но при этом получить нулевой результат. Вообще, принимать решения и брать на себя ответственность за эти решения – это непросто. В чем заключается проблема? Дело в том, что принимать самостоятельные решения нигде не учат, но везде учат выполнять чужие решения. Да и научить этому нельзя. Этому можно только научиться. Как этому можно научиться? Единственный способ – это самостоятельно принимать решения и заниматься их реализацией. Но тут существует подвох. В чем он заключается? Принять решение означает так его принять, чтобы решение было реализовано. А если решение было принято, но не реализовано, значит оно принято не было. В идеале за принятое решение желательно быть готовым умереть. Вот тогда с высокой долей вероятностью можно считать, что принятое решение болтовней не является. Вообще, каждая новая проблема – это обратная сторона упущенной возможности. Сумел человек устранить проблему, значит реализовал возможность. Фокус заключается в том, что новые возможности не могут возникать без новых проблем. Также многие новички зацикливаются на начальном капитале. Это хитрая заморочка. Не начинать бизнес по причине отсутствия стартового капитала. В чем заключается проблема? Дело в том, что чем больше капитал человеку удастся найти, тем выше риск. Почему? У человека нет опыта. В итоге он капитал теряет. В результате от этого ему становится еще хуже. У него начинаются проблемы. Это следствие ошибочного подхода, что начальный капитал нужен. Вопрос не в том, что человек чего-то не знает, а в том, что у него существуют иллюзии, на основании которых он действует. Как думают большинство людей? Они предполагают, что с начальным капиталом легче. На самом же деле, с начальным капиталом труднее. Почему? Потому что когда у человека появляются деньги, он перестает думать, потому что у него появляется фантазия, что он за деньги все сделает. По сути, чтобы создать бизнес, нужны две вещи – мозги и деньги. Практика показывает, что чем больше человек в проект вкладывает денег, тем меньше он вкладывает мозгов. Многие предполагают, что они деньгами смогут компенсировать отсутствие мозгов. Но предположение – это страшная вещь. Когда ставится задача начать собственное дело без стартового капитала, то чего эта идея требует? Она требует интеллектуального труда. На самом деле
стартовый капитал не нужен. Деньги на старте вредны. Почему? Потому что когда у новичка появляются деньги, он начинает рассчитывать не на себя, а на деньги. Что же такое на самом деле умеют предприниматели? В чем заключается это секретное свойство, которое делает человека предпринимателем? Это свойство – готовность к новому и способность к самообучению. Каждый человек может прочитать сотни книг и в сотый раз не найти того, что искал. А что он ищет? Дело в том, что если бы он знал, что ищет, то давно бы это нашел. А раз не нашел, значит и не знает, что искать. Вообще, человеку, который намерен создать бизнес, для себя необходимо решить, чем он готов жертвовать, понять, умеет ли он учиться. Почему это важно? Дело в том, что уровень обучения в школе или вузе совершенно неприемлем. Очевидно, что если предпринимательству обучаться так же, то ничему не научишься. Поэтому единственный путь – это стать профессионалом в самообучении. Но существует стереотип, что если человек хочет чему-то научиться, то его должен этому кто-то обучить. Тут встает нескромный вопрос: а кто обучил первого, который обучил этого второго? Как этому первому удалось обучиться, не имея учителя? Вообще, любое умение состоит из более простых умений, каждому из которых тоже можно обучаться. Предполагается, чтобы в процессе обучения постоянно получать конкретные результаты. Результат – это не диплом. Результат – это само умение, потому что добиться результата намного труднее, чем ходить, например, на лекции в институт и в конце получить диплом. Человеку, идущему по пути создания бизнеса, желательно подготовиться к следующему выводу. Он искал более легкий путь, а получил более трудную жизнь. По крайней мере, до тех пор, пока новичок не достигнет уровня мастерства в предпринимательском деле, его задача каждый день прыгать выше своей головы, потому что все, кроме предпринимателя, занимаются работой, и только предприниматель развивает себя и свой бизнес. На этой оптимистической ноте предлагаю данное видео закруглять. Что человеку дает самореализация? Именно ощущение непрерывного роста и дает ту самую большую радость в жизни, которую все так усердно ищут. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, нажимайте колокол, чтобы не пропустить следующий выпуск. Высказывайте свою точку зрения в комментариях, ставьте лайки. Увидимся в следующих видео. Пока!